Всем привет! Вы на канале Артемкина семья. И мы папе хотим подарок. Мы сегодня будем делать с Артемушкой папе подарок на 23 февраля своими руками из пластилина. Вот хотели бы показать, как сделать картину. Вот мы выбрали такую вот картинку, самолетик. И вот нам понадобится пластилин разных цветов, обычные шприцы и вода горячая. Мы будем складывать пластилин в шприцы, шприцы нагревать в горячей воде и потом выдавливать шприцом такие тоненькие колбаски из пластилина и этими колбасками украшать, такими длинными колбасочками украшать самолет с днем, с 23 февраля напишем на картинке, и у нас получится такая интересная картинка. Будем пробовать, да, Артемушка? Да. Давай пробовать. Каким цветом у нас будет самолетик, сынок? Будет вот такой вот. Будет такой. Черный? Нет, давай сделаем яркие цвета. Да. Давай сделаем вот такой серебристый. И вот такой. Вот такой серебристый, красивый И пластилин. вот такой. Картинку мы пока в сторону уберем. Вот у нас будет серебристый, золотой. Потом давай какой-нибудь красный сделаем. Красный давай. Розовый может. Фиолетовый это, а не розовый, Тимош. Фиолетовый. А что у нас фиолетовым будет? Нет, давай красный какой-нибудь. Может, вот такой подойдет? Ладно, давай, вот как тебе нравится, такой и давай. А это что у нас будет? Что? Крылья, что это будет у нас? Крылья. Ладно, давай такой. И какой-нибудь... Красненький надо. Голубенький надо обязательно. Вот красненький. Красненький. Красненький и голубенький. Светло-светло голубенький. Тучки. Это, наверное, синий, Тёмушка. Давай вот этот возьмем, вот этот. Давай. Давай. Голубенькие тучки. Потом нам же еще надо написать поздравляем папу с 23 февраля. Да. Каким цветом мы будем писать эти буковки? Мы вот таким. Еще нам надо белый, Артем. Белый? Да, белый. Белого нам надо много. Точно. Вот еще один белый. Давай, белый, давай белых, потому что белого нам много надо. А вот, Тем, вот белый, там не надо. Вот? Да. Ой. Белый. Так, и нам... Давай мы, знаешь, что сделаем? Сначала мы расплавим пластилин золотой, вот такой. Почему? А чтобы вот мы начнем с самолетика, да? Мы начнем с самолетика, сначала крылышки ему заделаем, потом вот эту часть. Давай попробуем. Давай, золотой нам нужен. Золотой нам нужен. И серебряный. И этот. Вот, 3 цвета. Таким цветом у нас будет самолет. Да, и красного немножко. А это давай пока уберем сюда. Так, что нам нужно? Нам нужно... Мы положили вот шприц. В горячую воду. В горячую воду, да, он у нас сейчас растает. Тёмочка, аккуратно, вода, кипяток. Все, он лежит. Дальше. Делаем другой. Еще, да, делай. Вот тебе еще один шприц. Ты пока колбаску делай. Колбаску из этого? Из золотого. Простите, у меня есть нож. Этого не надо, ее не надо резать, Артем, это достаточно будет. Тёма делает колбаску. Все. Теперь в шприц. Такая? Ну, залазит она, посмотри. Нет, она слишком толстая, надо потоньше сделать. Я могу тоньше делать. Вот такой хватит. Вот, давай. Сейчас хватит. Клади ее сюда, в шприц. Так, еще давай туда положим. Давай. Давай, тебе помогу. Давай. Так, мы делаем. Держи шприц. Запихивай. И вот это. Влезет, не влезет. Ну-ка, стой.
Эх, мама. Мы все вот так сдавили, хорошо, прижали шприц и кладем сюда, в горячую воду. Вот это у нас растаивает, наверное, да? Да, этот растаивает уже. Все. Дальше, Артемушка, следующий шприц бери, отрезай половинку. Нет, это мало. Половинку, делай половинку. Вот так, да. Так? Да. Пока Тёма отрезает, у нас вот в горячей воде пластилин тает. Отрезал? Да. Давай колбаску делай. Помочь тебе колбаску сделать? Нет. Серебряный. Тоненькую делай, чтобы она в шприц поместилась. Пока поместится. Наверное, да. Давай посмотрим. Давай пробуй. Помещается? Угу. Держи. Давай еще одну. Хай. Их, кажется, хватит. Отрывай половинку. Так. Пихай. Так, хватит. А ну давай. Закрывай. И надо надавить, да, чтобы он... Давай я помогу тебе. Нет, я уже все буду. Давай. Все, получилось? Ну-ка, дай-ка посмотрю. Давай еще маленько сожмем ее. Вот так. И кладем аккуратно. Тема, вода горячая, осторожно. Пока. Так, кладем сюда. Нет? А Так, вот. вот, у нас пластилин уже растаял, вот уже текет весь со шприца. Нам нужно сделать колбаску. Делаем вот такую колбаску. Вот. Делаем вот такие колбаски. Выдавливаем. Потом с этих колбасок мы будем делать картину. А не надо на самолете? На самолете будем делать. Это что такое? Это что такое? Вот из этих штучек мы будем делать картину. Помнишь, как свинку Пеппу мы делали? Угу. Вот. Это что такое тебе? Вот мы с Тимошкой что-то вот такое сделали. Получились у нас вот такие колбаски. Беленькая, синенькая, красненькая и так далее. И вот такие. Да, золотая, серебристая и вот какая-то такая вот такие красные, фиолетовая. синие. Да. Сейчас эти колбаски мы будем раскладывать по самолету. Так, Тимох, вот смотри, ты берешь вот такую одну палочку. У нас крылышки, так подожди, я уберу, чтобы мне не мешало. Вот смотри, у нас крылышки будут серебристые, да? Ты берешь вот эту длинную палку. И тебе нужно вот ровненькую, сделай ее. Вот ровненькую. И тебе смотри, Тёма, тебе нужно по контуру вот так раскладывать ровненько. Видишь? Угу. Вот так ровненько. Дальше она же загибается, крылышко у нас, и мы загибаем пластилин, видишь? И вот так идем. Вот попробуй по черной полосочке провести. Давай, пробуй. По черной полосочке ровненько, аккуратненько, не торопись. Ты ее сильно не прижимай, да, вот так, аккуратненько, немножко. Давай здесь я тебе загну. Вот я уже загнул. Он правда жарит? Так, загинаем. Почему так? Ну, потому что тебе же по крылышку надо по контуру идти. Опять загинаем и пошли дальше. Дальше идем. Давай, лепи дальше. Вот так. Загнул, вот так. Вот
так. Мама, смотри. Дальше давай делай. А дальше что? По контуру, вот по черному контуру. Подожди, покажу. Вот по вот этому. Вот это у тебя маленько съехало. Вот А так. ты можешь вернуть вот сюда вот? А ты сам не получится у тебя? Все, видишь? Это вот сюда уже идешь. Подожди-ка, я другой рукой. Подожди. Вот так вот, видишь, это по контуру. Все, теперь вот эту вторую идешь по внутреннему. Вот так. Понял как? Как там? Да, загибай ее аккуратненько. Нет, ну зачем ты залазишь за эту? Тебе нельзя за нее залазить. Тебе нужно вот так вот. Я понял. Вот, видишь как? Крылышко. Да. Вот, молодец. Вот здесь смотри. Вот, чтобы дырочек не было, такого пустого пространства. Ага. Ты вот так хоп-хоп. Вот, видишь, как хорошо у тебя получается? Загибаем. Загибаем ровненько, чтобы там было. Угу. Вот, видишь, умничка какой. Подожди. Вот мы с Тёмой сделали вот такие интересные крылышки у нас получились у самолетика. Что-то как-то криво, Тёмочка. Вот такие крылышки. Красиво. Вот это еще красиво? И это и сейчас будешь делать. Красиво? Да, будешь. Вот мы с Артемом кое-как сделали вот такую красивую картину. Между прочим, очень даже мило получилось. Угу. Небо. Небо, солнышко. Желтый мы вот забыли сделать, так что мы сами уже как смогли накрутили. И Тёма вот это для папы он сделал такую красивую картину, самолетик. Подарок на 23 февраля. А здесь он делает для Юры, да? Для крестного своего папы. Да. Вот у нас еще целая куча вот пластилина осталась такого. Так картина очень даже ничего. Только вот она у нас мягкая. А так ее бы делать, конечно, лучше на картоне, чтобы она держалась. Потом мы ее с Артемом приклеим на картонку. И она будет у нас очень-очень-очень красивая. Да, Тёма? Да. Ну все, тебе нравится? Да. Нравится. Ну говори пока-пока. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал Артемкина семья и ставьте лайки. Пока-пока. Пока-пока.